котенок. Мамочка тебя любит больше всех. Да, ты самая любимая донечка. Боже, это не мамочка, да? О, сейчас вот. Пока ты соберешься, они же как тараканы расползутся. Тетечка, а тетя за дом, да? Ой, страшно тебе, да? Не бойся, все хорошо. А, Дениса. А что, вот ребенок же? Ребенок. Это ты с мамочкой была. Ой, что это за собака такая? Это Дженька, да, ты Дженьку знаешь, она в гости приходила. Бусенька. Бусенька. Дженька, кто это? Это наша Бусечка. Да, Бусечка, Гугусечка наша, дрожит. Касянница, творог не хочет, Дженька упала. Надели майки, Бусечки как-то дискомфортно себя чувствуют. Да? Только что такое нам надели? Что такое нам надели? Да. Ты что там ей грызешь? Не надо ей грызть. Помните? Буська зубки точит. Ой, а лайки-сбайки вот не хотят майки носить. Что делать? Надо привыкать. Чего вы? Выходите. У нас перестановка. Вы теперь большие. Да, у вас будут личные домики. У каждая своя комнатка будет. Выходи. И общее. У вас будет четырехкомнатный дом. Все ваше будет, вернется. Только заборчика не будет, Буськи. Заборчика не будет. Пишет сюда. Бусинка кушает. Буся кушает брынзочку. Байки не хочет. Байки ждет ноги на сиську. На. Правильно, ныка-ныка. Вот ребенок хорошо ест. Прикинь, кусочек брынзы понесла. Ну, надо у нее эти отдельно покормить. Только кушай. Молодец, кушает, как видишь, хорошо. Да, Куся кушает брынзу. Да, мамочка покормила немножко молочком. Молодец, Лакуся, кушай. Ай, байки играет. Боятся новых домиков. Перестановки, забор убрали. Думают, что они не у себя дома. Да, байки? Все, скоро привыкнете. Давайте, надо приучаться. Как у новой мамочки будете, а? Чтоб не плакали, да. Чтоб вам там было хорошо. Все, Бусечка налёпалася и дрыхнет. Лакуся лёпает брынзу. Быки играет. У нас новый колхозный двор. Да, Дарся?
утро на постоялом дворе. Молодец, зайчонок. Так, выйди, пошла кушать. Вы, Костика, на, выйди, быки. На, иди кушать, на, тебе ответ. Иди кушать. Давай, быки. Ты самый маленький ребенок, давай, кушай. Давай, кушай. То мамка сейчас придет всю сажать. Игрушка. Да, вот игрушка, скажи, такая. Вот такая игрушка. Вот, таскать. Грызть. Ты все маленькая, потом вырастешь, будешь грызть.